из экспедиций. Ну, я сам кузнец, да, ювелир по образованию. Мы с ним все, на одном языке. Говорят, ты какой флюс используешь? А как ты уголь делаешь? А поддувало-то? Все, уж девочка переводчица уже не может даже там сама понять, о чем мы говорим. И он говорит, ну, брат, я тебе тайну открою. Ты тоже куешь, я же для шаманов делаю вещи. Ты тоже с шаманами общаешься. Как сделать настоящий шаманский варган? Чтобы самых сильных духов призвать. Запомни, никто не знает, тебе скажу. Требуется коса номер 9 советского производства. А почему именно номер 9? А пятерка никак не брали. Нет, нормально. Он говорит, и вот годов 60-х, 70-х, вот ее на язычок бери, и самые сильные духи придут. Почему Он говорит, знаешь, я тебе тайну сказал, а ты, если такую косу найдешь, хоть одну мне привези, ладно? Мало осталось, а шаманов много у нас. И вы что, я повелся, стал сказать косу номер 9. Да ими не косит никто. Да это вот такая. Я знаю. Поле косит, как комбайн его. Ими уже давным-давно Давно. никто не косит. И вот тогда была сцена. Семерка Я не максимум. пробовал из шестерки-семерки делать. Не то немножко, звук не такой богатый. Тянутая. Девятую я пока так и не нашел. Я чувствую, что поиск косы номер 9 это мой мистический шаманский. Я привезу эту косу и стану учеником этого мастера. Послушайте, как звучит коса номер 9. Бархатный тяжелый звук для самых сильных духов. Так что я вам тайну выдал. Если найдете косу номер 9, везите мне.